В общем, сегодня я, пока на работу крашусь. Не очень, конечно, получается. Да хорошо получается. Вообще, знаете, у меня на работе девушка одна работает, Патчи. Она всегда говорит: красивая женщина и сопля к лицу. Да, может, звучит грубо. Может, это, как-то вот... Но это на самом деле так. Вот некоторым не нравится это выражение. У меня тут человек один знакомый сидит на кухне, кофе пьет. Очень мне понравилось это высказывание. В общем, я очень хочу рассказать. Знаете, такая вот тема у нас сегодня. Вы храпите? Не знаете? Ой, а что у нас сегодня было? Мой супруг записал аудиодорожку он записал, мой блогер, как я храплю. Сейчас мы будем с вами слушать. Алиса, выключи звук. Так, сейчас я буду включать. Вы знаете, патчи такие водянистые. Это я, в общем, сейчас наклею их. В машине поеду. И пока еду, будут патчи работать. В общем, давайте послушаем, как принцессы храпят. Ну, вообще-то принцессы не храпят. Что-то я сегодня какая-то... Нормальная я. Давайте, включайте мой храп. Только на громкость на полную, а то не слышно будет. Слушайте. Слушайте, вы слышите? Икебана, я храплю. Вот человеку, да, не спится ночью 47 секунд. Ну а чё? Принцессы храпят. Да. Слетают с меня эти патчи. Короче, я патчи заказала. Ладно, все. Как тут выключить это все? Все. Алиса, включи звук на 2. В общем, я храплю. Я думала, что храпят только пожилые или там с весом люди. А храплю я, женщина в патчах. Я не буду ничего с этим делать. Вообще, я решила, я не буду никак решать этот вопрос. Пусть все останется как есть. Значит, я храплю. Храплю. Ну и что? Это моя изюминка. Это мое... Это мое очарование. Мне недавно подружка сказала, неадекватность – наше очарование. Ну, конечно, я не знаю, как это относится. Не могу закрыть коробку. Не знаю, как это относится к к храпу. Ну, как-то это относится. Вот, а вы храпите? Что с этим делаете? Как бороться с храпом? Что надо? Руки крем мажу. Крем купила какой-то по акции. Мне не нравится. Надо, наверное, не увлажняющий крем, а уже питательный покупать. Вот патчи сползают. То есть вот смысл их ждать теперь, пока они... Смотрю вот в зеркало. Пока они прилипнут немного, и можно будет И можно будет нам с вами ехать уже. Мне точнее ехать. Осталось мне нанести немного теней. И еще несколько штрихов. Ну что храплю. Ладно, поехала я собираться, пошла. Подумаешь. Принцессы не храпят.